Стовпадінні? Не думаю. Не думаю. І запорожський з нами має бути на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас. Добрий день. Щось там кажуть ця ІВО. нова мітла по новому начала місті і вимітають всі корупціонні схеми на території Росії. Сергію, які да. Ваші очікування від нового міністра оборони? Ну, сейчас я сначала по новому президенту, не пару слов скажу, действительно, дядька на своем 21-м году своего восьмилетнего президентского срока, который начался 21-й год его восьмилетнего срока, он, конечно, сейчас как-то начал себя проявлять, что несколько воров уже из Минобороны арестованы. Ну, в общем, дает понять, что все будет теперь по-новому. Но проблема-то в том, что его договоренность с элитами уже в течение 24 лет была только в одном. Вы меня поддерживаете, я вам даю воровать, и мы вместе держим в покорности наше стадо. А вот так, чтобы кого-то сажать, не договаривались. Поэтому, конечно, реакция элит, в общем-то, интересна в перспективе. Что касается нового министра обороны, то очевидно, что с деньгами не все очень хорошо у геополитика Владимира Путина. И поэтому он надеется, что воровать будут меньше, а снарядов будет больше. Но, конечно же, он в этом ошибается. А чому ви вважаєте, що він помиляється, і взагалі, от, звідки береться якесь таке, я не знаю, піднесення, тому що не тільки російські пропагандисти зараз кидають все, що можна кидати в Шойгу, і відповідно вихваляють Білоусова, але і багато західних змі пишуть про те, що він такий технологічний, він такий крутий. Він зробить так, щоб і масло було в них, і, і бомби, і хліб до масла. А в чем тогда смысл э, сотрудничества и поддержки Путина у российской элиты? Ну, я считаю, что действительно там был договор. Э, люди, народ не занимаются политикой, элита сплачивается вокруг Путина, он дает ей зарабатывать, ну или воровать, кому как, и совместно, соответственно, тоже. А тут получается что? Не воровать, а тогда зачем ты товарищ Путин нам нужен. Ну вот какая-то такая история же получается. Я понимаю, что это не значит, что завтра толпа побежит в его кабинет с табакерками. Но вот эти непонятки, которые сейчас очевидно есть в Министерстве обороны, и сам Шойгу, я думаю, не очень себя комфортно чувствует, хотя он вместе с Путиным собирал грибы и ягоды. Потому что вот то, что сейчас происходит, безусловно, это никакая не борьба с коррупцией. Это попытка показать, попытка показать вот этому народу, который внизу и чем-то уже, может быть, недоволен, что все будет теперь по-новому. Но по-новому не может быть, потому что это все насквозь прогнившая коррупционная система. И ты ее возглавляешь. А, читаю мовую оригиналу. Арестовали генерала Ивана Попова, экс-командующего 58-й армии РФ на запорожском направлении летом 23 -го года, которого тогда отстранили от командования за доклад высшему начальству о чрезмерных потерях, проблемах с разведкой, обеспечением и контрбатарейной борьбой. Формально арестовали по делу о мошенничестве на 100 миллионов рублей. А, но ну, получается, что каждого туди другого, принаймні, можно точно брать... Ну, я просто не знаю, что каждый другой брав 100 миллионов рублей, может, 50 брав, 100 не брав. Тому каждого другого, в принципе, можно Арестовываться по этой статьи пытание только в том, а кто залышится. Безусловно, я же об этом и говорю. То есть, если он решил наладить, скажем так, все в своем королевстве, то как ты можешь наладить, если там действительно кого не возьми каждый вор? Ну, по-другому, там же и не было? Мы помним, кто смотрел все эти расследования ФБК Навального за эти многие годы. Да? То есть там обо всех все сказано. То есть сажать в принципе нужно в первую очередь Шойгу, который, к счастью для Украины, воровал 10 лет. И вот 24 февраля 2022 года его армия пришла в Украину, опять же, говорю, к счастью, во многом для Украины, разворованной и с аптечками из 1950 года выпуска. А если бы Шойгу был не вор, ну, представьте, как бы тяжело было бы Украине. Поэтому здесь вот такая ситуация. Поэтому смотрим, что будет дальше. А учитывая, что начали падать самолеты с Раиси, который перестал помогать России все будет развиваться еще и в плане подозрений. Посмотрим, как в ближайшее время будет летать Владимир Путин и куда, и станет ли летать, или, может быть, уже на поезде, на бронепоезде. Тут еще Путин уволил Юрия Стадовенко с должности заместителя министра обороны, его место займет аудитор счетной палаты Олег Савельев. То я так разумею, что рахуваты хочуть краще, снова уж таки. Да, да. Этот мерзавец, кстати, уволенный, он уроженец Житомира, насколько я помню, коллаборант, предавший Украину. И это все тоже из этой серии. Их уже арестовано и уволено немало с высоких постов, но это же не работает так, что условный вот этот Тимур Иванов, который был задержан, да, он вот взял и откуда-то украл миллиард рублей из какого-то сейфа. Нет, это же все контракты, завязки, откаты. Ну, это так не бывает. Чтобы просто взял кто-то и что-то украл. Это большая коррупционная схема. И вот сейчас э, там персонажи сидят и ждут, кому придут к следующему, и придут ли. А вот что они дальше будут делать, я вот не знаю. Сергей, э, вот вы загадали, что. Дуже цікаво, куди буде літати Володимир Путін і російська пропаганда. Цю авіатрощу, вони якось намагаються в, в, зробити, начебто, це а, а, все одна, якась а, якийсь один дуже складний задум. Роберт Фіцо, відповідно, Раїсі. А, на вашу думку. А, А че таким чином, як бы, не напрошується питання, в тому числі там в Росії, що Володимир Путін має бути наступним, якщо снаряды налягаються ближче и ближче, це ж всі його друзі? Ну, вот э, та логика их, которую они действительно сейчас выстраивают, что ничего случайного нет, и вот это все, все связано, да? Это безусловно работает в пользу Украины, потому что пусть боятся, пусть боятся, потому что это хорошо, если они боятся. И им бы наоборот развеять вот эти все сомнения, что это цепь каких-то неслучайностей, а они наоборот делают все, чтобы запугать своего нацлидера. Я сейчас смотрю одним оком на то, что, как там говорят, герод... награда нашла своего героя. А тут, кажется, Такер Карлсон нашел свою аудиторию. Искал, искал и нашел. Такер Карлсон запустил свое шоу на российском пропагандистском канале. Шоу Такер стало совместным проектом youtube канала Карлсона и российского пропагандистского канала «Россия-24». Щоправда, перший випуск вийшов чомусь про кліщів і болізні лайма, і він там спілкувався про це заболівання з різними експертами, але тим не менше, тобто, виходить, от такої уділ Карлсона. Тоді у мене власне питання: якщо всі на російські пропагандистські канали з Ютубом були вигнані, знищені, їх просто заблокували, то чи є це підстава для того, щоб і Карлсона. таким чином отправляют их в бан? Ну, я не знаю. По правилам Ютуба, я так понимаю, наверное, Карлсон какие-то правила не нарушает, он там никого не оскорбляет и там, наверное, не призывает к каким-то убийствам, поэтому, наверное, нет. Вот. Но с другой стороны, я бы здесь акцентировал внимание на другом. Очень интересен гонорар Карлсона, потому что он человек-то очень не бедный. И зарабатывал хорошие деньги в США. И вот э, я бы здесь э, э, посоветовал ему быть аккуратнее с едой, потому что если они узнают о его гонораре: э, Симоньян, Соловьев, Скобеева могут просто от зависти насыпать ему мышьяка, потому что скажут, как это так, какой-то там с Америки приехал, и ему теперь столько отваливают, а нам, которые мы, в общем-то, все это организовали, чтобы страна превратилась в сборище конченых идиотов, и нам платят гораздо меньше. Хотя нам казалось, что платят много, и тут приезжает какой-то чужеземец. Вот такая вот у меня по этому поводу мысль. Так, да, вони, мабуть, можуть бути безпощадними, коли мова йде про те, кому скільки буде капати з газової ну, або нафтової труби. Сергій, от ви коли говорили про ці рухи в, власне, в російському міністерстві оборони, корупція. Хоча, як на мене, для російської армії це Треба навпаки плекати в цій якості. Але ви сказали, що от народ недоволен. Так от, як ви вважаєте, чи дійсно він незадоволений? І чи от такими діями можна якось цю ситуацію ну, вгомувати? Uh, пока що ні. Того, чтобы эту крышку как-то взорвало, я полагаю, что недовольство копится на разных уровнях, но во что-то такое вот типа взрыва беспощадного, вот того самого русского бунта и бессмысленного это должно быть нечто иное. Ну, например, там не знаю, каких-нибудь пять затопленных орсков в разных частях России там какие-то пожары, ну перебои с выплатами за вот этих убиенных в Украине. Ну, в общем, этот должен быть комок проблем. Пока, к сожалению, деньги у них есть. Они что-то там подпечатывают, какие-то проблемы, пока заливают деньгами. Но, опять же, учитывая то, что сам Путин признается, что надо что-то делать, чтобы экономить разумно военные расходы, но это говорит о том, что, наверное, какие-то люди к нему все-таки пришли и сказали, что вот ситуация развивается вот так. И когда он говорит и уже начинает сравнивать ситуацию российскую с Советским Союзом, где, как он сказал, 13% было ВВП потрачено на оборону в там какой-то год, когда уже вот этот развал шел, а у нас сейчас уже почти 9%. Ну, это пока не 13, но тоже надо нам что-то с этим делать. Поэтому вот такая вот э, ситуация, я пока не вижу, чтобы народ был готов э, там вот именно подняться, но надо накапливать. И опять же, э, как-то с Белгородом послабже начали работать гуры Украины, это неправильно, надо посильнее. Випустили його трохи з виду. Ну, певно, тому що знову ж таки концентрують зараз свої максимальні а, сили. Ну, принаймні, ворог зараз робить те, що концентрується біля наших українських сум і біля Харкова, біля Харківської області. Саме тому там зараз і наша увага сконцентрована, тому, в принципі, щось за Білград ми перестали говорити. Але я вам скажу, що. В Білграді, тим не менше, все одно не надто той спокійно відбувається. По перше, не варто забувати про авіабомби, які вони випадково впускають на територію Білгорода. По-друге, в селі, от Вознесенівка БНР обирають папу римського кажуть за попередніми даними. Вибори відбуваються внаслідок удару безпілотників. Горить резервуар з паливом на території сільгосппідприємства. Горить красиво, горить традиційно е так. Чорним димом, ну тому бачимо, що папа не, не обрали. Папу. Тоді не папу. Бачимо, що не обрали просто ще ще вибирають. От, тому я так розумію, що БНР, бачите, і саме впорається, в разі чого. Ну, звісно, треба віддати долучне тому ж Буру України, що останні неділі можна сказати, кожен день приємні новини по поводу точних прильотів в якісь. нефтезаводы, нефтебазы российские. И это все, конечно же, вот в тот котел недовольства, которое будет. Потому что это все, опять же, потеря и денег, и рабочих мест, и каких-то проблем. Ну, в общем, надо помогать этому пару накапливаться, безусловно, и максимально для этого делать то, что делает и ГУР Украины, и ВСУ. Я от хочу продовжити цю тему з незадоволенням, тому що з одного боку всі ці, ну принаймні, в, в Росії там тонни компліментів на адресу цього нового міністра Андрія Білоусова. З іншого боку, західні аналітики чогось приходять до такого дивного, просто ну просто сенсанційного відкриття, що мовляв, це призначення говорить про те, що Путін збирається вести довгу і досить тривалу війну. А, вот вам не здается что вот э, ну, формулирование, оно, якобы, как Ну дело в том, что вот за эти два с лишним года тоже, соответственно, слушая вот этих западных аналитиков разных, советую всем не сильно внимательно их слушать, потому что там такие аналитики которые либо говорят откровенную чушь, либо они вот действительно транслируют какие-то очевидные вещи и называют это аналитикой. Конечно же, э, очевидно, что эта война будет до тех пор, пока жив Путин. Э, ну, это всем очевидно. А до каких пор он будет жив, это уже зависит от многих факторов. В том числе, опять же говорю, и от того же от той же ГУР Украины и зависит от того состояния, количества потерь в российской армии, которая будет, я надеюсь, еще больше увеличиваться в связи с прибывающим американским западным оружием. Самолеты должны помочь украинской армии. И вот это все, вот это все может привести к окончанию войны. Но опять же, окончание войны равно Устраненню Путіна від власти, либо його смерті. По-другому бути не може ніяк. Скоріше би це вже сталося, знаєте, якомога швидше. Дуже довго про то говоримо. Але поки бачимо, що Раїсі так, Раїсії чомусь ще й тягнемо цей момент. Тим не менше, пане Сергію, дякуємо вам за ваші коментарі і роз'яснення. Дякую. До наступних зустрічей в ефірі говоримо. До встречи героям слава. Слава Украине. И смерть тем клятым нашим врагам всем.